Ребята, все очень понравилось, очень веселые танцы, очень оригинальные, интересные движения, очень хорошая музыка, все просто супер. Спасибо большое, ребят. Сам Федоскоп хорошо всегда выступает. Сколько раз мы не приезжаем, куда приезжаем, они всегда тоже там. Да, где мы, там и они Где, пересекаемся. где они, там и мы пересекаемся все время, танцуют хорошо, все прекрасно. Я сегодня заметила, что мальчики делают некоторые фигуры, которые я никогда в жизни не видела. И это то, что мне очень понравилось. Мне тоже очень понравилось, что были такие танцы, которые я тоже никогда не видела. И что девочки очень красиво танцевали. И тоже были там цыганские танцы, и были там грузинские танцы, которые совсем другие от русских. И что было разное такое разнообразие танцев. И мне это тоже понравилось, потому что если были только русские, прекрасно. Но с другими танцами это еще круче. Так что спасибо вам, что вы затанцевали за нас. Спасибо.